лучшая свадьба на свете. Обещаю, это будет свадьба твоей мечты. Объявляю вас мужем и женой. Люди! Там! Там! Дорогой Игорь, это твой сын. Его зовут Андрюша. Пожалуйста, позаботься о нем. Я знаю, что ты справишься. Кать, это не мой ребенок. Или ваш? Не знаю. Значит, тест на отцовство оказался положительным? В общем, Паш, я не знаю, что делать. Правда, не знаю. В дом ребенка я его не отдам. Вижу, отцовство тебя совсем подкосило. Поздравляю, коллега. За 7 минут сорвал переговоры. Полный бардак. Это же мой паспорт. Я тебя видеть больше не хочу, понимаешь? Я просто хочу все забыть и понять, как мне жить дальше. Я хочу ровно того же самого. Катя, я ищу маму Андрюшки. Я составил список. Там есть 3 имени. Один. Да. Дина. Записал. У тебя такой чудесный сын. Жалко, что не от меня. Полина. Че смотришь на меня? С ребенком сравниваешь? Да я бы не стала тебя рожать даже в самом страшном сне. Потом, ну, это девушка, которая актрисой хотела стать. Ляля, Лёля, Лола. А я тут при чем? Все. Как все? Опять врешь? Нет, хорошо, 4 имени. Вика. В общем, детей я не рожала. А я и не надеялась. Но все они были до тебя. Катя, я люблю тебя, только тебя. Пожалуйста, вернись. Но я так не могу. Найди ее, Игорь. Это единственный выход. Как говорится, шершеля мам.